Привет, друзья! С вами Макс и Сабрина. И добро пожаловать на канал для тех, кто изучает русский язык. Например, Сабрина тоже изучает русский язык. Совсем еще, правда, чуть-чуть. Сегодня я хочу пойти с вами в парк и погулять. Сабрина, ты, пожалуйста, оставайся дома. Я, к сожалению, сейчас не смогу тебя взять, но мы с тобой обязательно еще погуляем. Договорились? Да? Итак, друзья, мы с вами в парке Сентенарио. Это парк, который находится в Буэнос-Айресе, в Аргентине. И этот парк находится в 20 минутах ходьбы от моего дома. О, забавно. Здесь на деревьях сидят попугаи. Это очень-очень забавно. Ты идешь, и просто попугаи кричат. Для человека из России это очень непривычно. А еще попугай сидел там на дубе. Дуб — это дерево, оно выглядит вот так. И попугай сидел на дубе. Ну, не знаю, попугай на дубе для русского человека это как медведь на пальме. Или как, не знаю, обезьяна на елке. Ну вот что-то такое, да, что-то совершенно непривычное. Хочу с вами сегодня прогуляться по этому парку, показать этот парк, просто поговорить немного о том, что люди здесь делают, поговорить немножко о моей жизни. В общем, выучим с вами несколько новых слов и выражений на русском, прогуляемся по парку. Я надеюсь, что это будет то, что нужно в такой жаркий день. Что меня абсолютно поражает, так это цветущие деревья. Цветущие деревья. Здесь, в Буэнос-Айресе, огромное количество деревьев, которые цветут. Ну, это очень круто, потому что, во-первых, в России сейчас зима, а здесь лето. Но ладно, к этому я привык. Но я не привык к тому, что здесь столько цветущих деревьев. Ну, к этому сложно привыкнуть, потому что в России, например, нет такого количества деревьев, которые цветут. А вот это, кстати, араукария. Очень-очень классное дерево. Таких деревьев много в Патагонии. Это тип хвойного дерева. То есть они находятся где-то рядом с елью и сосной. Но они очень-очень необычно, очень красиво выглядят. Просто обожаю эти деревья. К сожалению, здесь, в Буэнос-Айресе, их совсем немного, но когда я поеду в Патагонию, то я смогу увидеть сотни и тысячи этих деревьев. Вот они, здесь они тоже, видите, араукарии. Такие вот они интересные. О, кстати, а здесь питьевой фонтанчик, и можно попить воды. Господи. В такой жаркий день это то, что нужно. Надеюсь, что в этом питьевом фонтане вода была питьевая. Я не знаю. Ну, обычно люди пьют из этих фонтанов, и все нормально. В России, кстати, это очень редкое явление, такие питьевые фонтаны. Ну, во-первых, они не так нужны, потому что нет такой жары. А во-вторых, не знаю, просто вот нет. Наверное, потому что они бы зимой замерзали. Большую часть года в России холодно, и такие фонтаны просто не нужны, и они бы замерзли. Собаки. Привет, собака. И вообще в Буэнос-Айресе очень много собак. Это город собак. Я даже слышал о какой-то статистике, что Буэнос-Айрес это чуть ли не первый в мире город то ли по количеству собак, то ли по количеству собак
на одного человека. В общем, вот что-то такое. Но, честно говоря, это заметно. Это прям заметно, потому что, ну, сейчас будний день, и здесь очень мало людей. Можно сказать, что здесь почти нет людей. Но в выходной день здесь огромное количество людей и огромное количество людей с собаками. Так что аргентинцы очень любят собак. А вот здесь плавают огромные рыбы. Я не знаю, увидим ли мы сейчас одну из них, но они просто гигантские. Гигантские рыбы. Так, кстати, почему голуби? Голуби везде одинаковые, друзья. Я не знаю, голубь какая-то универсальная птица. В каждой стране голубь выглядит абсолютно одинаково. Ой, вот. Видите, там, не знаю, видно или не видно, там оранжевое пятно. Вот это огромная рыба. Ну, может быть, потом мы увидим этих рыб. Это очень приятный, очень красивый парк. И мне, конечно, нравится здесь быть в будний день, потому что, как я говорил, в выходные здесь очень-очень-очень много людей. Какие-то кусты цветут. Не знаю, что это такое. В общем, я не знаю 90% деревьев и растений, которые здесь есть. Ой, господи, фух, меня испугала эта собака. Она выбежала резко из кустов, вот так, и я испугался. Вообще, у меня очень плохой опыт с собаками, честно говоря. В детстве меня 2 раза подряд кусали большие собаки. Прям огромные собаки. Сначала моя собака, а потом собака моего друга. Причем собака моего друга, она кусила меня вот так. У меня до сих пор здесь есть шрам. И вот здесь тоже есть шрам. Вот так вот она меня кусила. Это было очень страшно. И после этого у меня появилась собакофобия, как это правильно называется. В общем, да, фобия. Я боялся собак. И когда я видел собаку, я переходил на другую сторону дороги. Или если я понимал, что я не могу обойти собаку, то я просто уходил куда-то в другую сторону. Вот. И сейчас я испугался собаки. Мне кажется, это все еще та фобия, такая вот остатки той фобии, которая у меня была. Потому что, ну, это была действительно большая травма для меня в то время. Обычно в выходной день здесь огромное количество людей. И люди здесь занимаются спортом, или танцуют, или занимаются йогой, или что еще делают? Занимаются какими-то, не знаю, какими-то активностями, которые я не всегда могу понять. Например, я видел группу фанатов KISS, группу фанатов группы KISS. Да, такая группа людей в футболках KISS, и у них был микрофон и колонка. Наверное, они хотели устроить караоке и петь караоке, петь песни группы KISS. Я не знаю. Ну, то есть люди по интересам объединяются здесь и проводят как-то время. Вот здесь обычно торговцы торгуют разной всячиной. Например, здесь, я не помню, ну, в общем, типа вареной кукурузы или еще что-то, попкорном, может быть. В общем, всем подряд торгуют люди. Но сейчас здесь вообще никого нет. Это так прикольно. Так, давайте попробуем посмотреть, что здесь написано. Ага, так. 14 мая 2019 года, парк Сентенарио. Ага, это было 110-летие парка. Ясно. Потому что парк был основан в 1909 году. Ага, и в 2019 году парку исполнилось 110 лет. 110 лет?
Погодите, это как Бильбо Бэггинсу? Нет, Бильбо было, по-моему, 111 лет, да? Ну окей. О, а вот здесь как раз тусовка попугаев. Давайте попробуем их заснять. Не знаю, друзья, как для вас, но для меня попугаи — это что-то настолько экзотическое, что я до сих пор не могу поверить, что здесь просто вот так ходят попугаи, едят траву и все такое. Причем такие крупные попугаи. Мой попугай был, ну, где-то вот такого размера. А эти огромные. Просто огромные. И они просто так гуляют. А вот интернациональная птица голубь, которая практически так выглядит в каждой стране. Неважно, находишься ты в северном полушарии или в южном полушарии. Здесь детская площадка. Классно, что в Буэнос-Айресе очень много мест, которые подразумевают твое времяпровождение с детьми. Давайте я это повторю. В Буэнос-Айресе много разных мест, где подразумевается, что ты придешь с детьми. То есть места, которые сделаны для детей. Вот даже здесь, посмотрите, что-то здесь для детей, да, такое делается. Здесь дети могут поучаствовать в какой-то активности, что-то поделать интересное. Это классно. Это очень классно. Вообще, вот такие вещи, мне кажется, должны быть. Если в стране или в городе, ну, в городе, да, наверное, если в городе есть хорошая инфраструктура для того, чтобы проводить время с детьми, то, мне кажется, люди будут больше хотеть иметь детей. Поэтому очень важно создавать инфраструктуру, которая позволит тебе чувствовать себя хорошо, чувствовать себя удобно в городе с ребенком. Например, у нас с Юлей 3 недели назад родилась дочка Сабрина. Мы еще не были с ней в этом парке, потому что он достаточно далеко. Но я думаю, что мы сюда обязательно придем. Вообще в Буэнос-Айресе много парков. Правда, не все парки мне нравятся. Ну, то есть я люблю парки с большим количеством деревьев, воды и так далее. А многие парки, они такие вот, знаете, там много бетона, мало деревьев. Вот такие парки я не очень люблю. Я человек такой, человек-природа. Я очень люблю природу, и поэтому я очень люблю, когда есть деревья, когда есть какие-то зеленые насаждения, да, то есть газон. Кстати, множество деревьев абсолютно такие же, как и в России. Например, вот эта липа, она уже отцвела. Посмотрите, липа. И это так прикольно видеть знакомые тебе деревья в такой экзотической стране. Да, вот здесь липа, а вот это, по-моему, называется то ли, сабия, табия, тубия. Ах, не помню название этого дерева, но оно очень прикольное. Ну что ж, на этом наша прогулка закончена, друзья. Пожалуйста, напишите, за что вы любите парки. Если вы, конечно, любите парки, мне будет очень интересно почитать в комментариях, что вы написали. До встречи в следующем видео.